Законы мироздания Лада Мельникова. Законы равновесия нарушив, в угоду мелким суетным мечтам, мы храм души в себе священный рушим. Нет оправданий в этом люди нам. Законы экологии нарушив, себя царем природы возомнив, становимся мы рыбами на суше, урон подчас ничем не возместив. Законы гармоничные нарушив, бездумно жизни принципы поправ, советов мудрых не желаем слушать, на счастье всех себя лишая прав. Законы миролюбия нарушив, грозя войной и близким, и друзьям, в безумстве, сук, мы под собой рушим, считая, по-другому жить нельзя. Нас не страшат та дальность перспективы, где пред потомками ответ держать за попранную совесть для наживы. Давайте же законы уважать.